говорят, поднять стул. Поднимай консервная банка. О, это еще что за, за шваброн? Может, надо собаку надавать этим шваброном? О, умывальник. Что с ним нужно? Воду полить? И Что нельзя... ты там взял? Я не заметил. О, нужно что-то Вау можно заеднаты получилась такая швабра ой что-то мокрое. швабра и может надо что-то получится сделать. ну как ну попробуем получится или Не нет -не. так вытирай, вытирай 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 у тебя вышло можно зайти теперь в эту дверь а, на... чтобы эта вот собачка наверное выка Ой, манить, надо на какой-то мячик, о, кстати, вот мячик, что-то копейка, что-то конфета. Идем до своего дома, со то реально на коробку, Якось... даже вы мне не поверите, что-то схоже на какую-то коробку. На. Это обережно кидаем, чтобы мяч не закончился, и собака не впала. Привет. Ой, хорошо, что-то за землетрясение. Может, там человек пришел. О, привет. Я так и знал. А, ну, давай, коробки. Так, о, -о, о, бабуся. О, и дедусь. Что они тут делают? Вот это можно достать? Это какой-то фонтан или что это? Да, не могу достать. Пошли в ту сторону. Ну для чогось оці квіти я бачу, ну і я думаю, що вони для чогось треба. я ввін. І в них ні кольора не мабуть точно щось означає. Тут, тут такі ж самі кольори я це помітив. Так, вот тут красный один, я так поняла. А вот тут три. Значит, ставим тут тройку. А вот тут четверку. Все, ничего не произошло. А, вот два черточка. но они, они что-то погибли. А, я понял. Знаете, что надо? Полить. Я видел там поливалку. И там, по-моему, дедусь. А, нет. Дідусь там не загоражував. Я успокоївся. Я думав, дідусь лежав ось тут, і я не пройду ось туди, тому що він мене заважає. Так, ось це ось ці горшки для квітей. Да, насправді складна, треба думати. Це як почти шапик. На самом деле, похожая игра. Все, давай забирай. О, теперь уже понятно. Пошли. А давай, тут шланг. то тут шри Что ты с ним робишь? Ставь квиты. Вот этот, что издеваться. Все. Так. Ну, это тоже Мне там ну, чуть-чуть слышалось. Так, ровно так. Вот так. Да. Это замочная скважина дверь. Да. И шо? Ой, сейчас будет катапульта. Сейчас деду с диваном, буду то мне так не кажется, что сейчас я заберу игру, и он катапульта как полетел. Давай. О, сейчас. О. А что так можно было? И там какие-то ящики, что-то открылось. Может, я видел все какие-то билеты, я шо... открыл, когда доторкнулся. Mm -hmm. Я не понимаю. Не знаю. Все, ножницы взяли. Да, не, не зрозумило. А теперь мы ножницами себе кабель. Ой, где да я короче придумал. Если с всеми ножницами кабель, он от кабеля отвалится, а от тому горшку привяжу этот кабель, не сдвину этот горшок, тогда он этот горшок полетит и деду туда в окошко залетит. Этот мой план сработает. Попробуем. Дедусь, я снова тебе буду пакости делать. Только не смейся. то вот такое смешно то буду делать. И прищепка еще туда в фонтан упала. За забавно. Спускайся. Ну, а что а ты тут забыла? Я вообще ей не помню. Їй треба мітла. Все, вона нічого не буде робити без мітли. Так. Для чогось вже все про потрібно це. А ну-ка попробуємо. Смешно. Так. Это очень прикольно. О, привет, мистер садовник. Ну, прости. О. Там камень взлетел. О, но его выбросил. О, там я больше фише. Коминси. Может, еще? Може, бой, да? тут по вот этим горшкам были каменти. Да, четыре стробы. Четыре строи. срубы, чтобы из срубы. Хоть мы должны выиграть с первого раза. Я так понял, мне не срезать для метлы какую-то чтобы это получить. Чи Если вы подскажете, это будет тоже можно Так, давай кидаем комментарии. А теперь вот это все. Да, все, Давай же пока. Потом продолжим в следующем видео. Это будет тягало. Пока. Пока.